Друзья, ну что, сегодня у нас будет видео об охоте на кабана с вышки. Приехали мы в нашу любимую Тверскую губернию. Сейчас с Алексеем сядем. Я буду вторым номером на теплике высматривать, ждать, когда придет кабанчик, если он придет. Ну и Алексей, стрелок, будем ждать, сидеть сейчас. Время еще светло. Сейчас на вышечку залезем. Лех там уже располагается. Опа! Вышки у нас, как видите, довольно-таки далеко. Высоко. Далеко хотел сказать. Высоко. Сколько у нас? 6 или 7 метров, я не помню. Не, какой 6? 8 метров. Опа. Оу. Там птица вылетел, нет? В окно бился маленький птенец. Не видел, сейчас посмотрю. Вот здесь вот. Опа. Так, ну чё, рассаживаемся. Опа. Вон там вон кормушечка стоит. Соответственно, Алексей справа будет. Я посерединке. Сейчас будем настраивать аппаратуру. Надеюсь, получится поснимать на теплик. Где он? Вот он. Обязательно одеваем жилеты. У нас довольно строгий инспектор в угодьях. Он запросто может прийти на вышку и даже не просто проверить наличие, что эти жилеты одеты, а даже их соответствие ГОСТу, начать их замерять. Уже случаи такие были и не раз. Но как только стемнело, появились первые гости на нашей полянке. Сначала к нам пришли лоси. В тепловизоре хорошо видно и уши, и нос. Сразу понятно становится, что это сахатый. Он ходит по дальней бровке. Больше пока что-то никого не видать. Вот лосик ходит. Чуть позже на поляну вышел теленок слева. И сразу стало ясно, что первая это корова. И вот они довольно-таки долгое время вместе паслись на полянке на расстоянии где-то 300-320 метров. Чуть позже мы начали еще наблюдать и третью засветку, и долго не могли понять, кто же там прячется. Вот справа, видите, и потом мы поняли, что это какая-то птичка просто сидит на дереве справа от Васии и наблюдает за ними. Чуть позже на поляну вышел местный разбойник. Это енот, а точнее енотовидная собака. Классических енотов у нас нету, как мы знаем. Эти товарищи частые гости на кормушках и зимой, и летом. Зимой они спокойно выходят из спячек, идут, едят и обратно уходят в спячки. На самом деле здесь у нас их очень много, постоянно их видим. К сожалению, они не такие миленькие, как обычные еноты. Это вредители, разносчики бешенства, так же как лисы и ежики. Но в этот вечер никого больше не было. Корова с телком спокойненько паслись на полянке. И, к сожалению, больше к нам никто не вышел.
Так, друзья, ну что, второй вечер. Вон за нами уже едет Нива. Сейчас поедем на другую вышку рядом с полями. Будем пробовать еще раз. Во второй вечер мы выехали сильно позже. На вышку мы приехали, когда уже было темно. Сели и практически сразу на вышку снова пришли наши друзья-еноты. В этот раз их было двое. Один оказался немного понаглее, сразу пошел на кормушку кушать. А буквально через полчаса вышло целое семейство. Они подошли слева от вышки. Это свинья и 5 поросят. Их уже ранее видели и другие ребята с нашей бригады. Было принято решение этот выводок не трогать пока что, чтобы они спокойно подрастали. Они гуляли по краю полянки. Свинья первое время ходила немножечко в стороне, а поросята спокойно вышли на полянку, кушали рожь, бику, которую мы засеяли в начале лета. Вот здесь хорошо видно, прям как они едят эти колоски, их самих на тепловизоре не видно. Чуть позже свинья стала уже немножечко посмелее. Подошли они к кормушке, немножечко там поковырялись, но не сильно их заинтересовало то, что мы им предложили в этот раз, и поэтому они снова вышли на поле и спокойно продолжили есть овес, рожь, все, что там у нас росло. Паслось все это семейство возле нас практически 1,5 часа, все это время мы за ними наблюдали, сохраняя тишину. Но, к сожалению, в этот вечер к нам тут больше никто не вышел, целевого зверя мы не увидели, поэтому в районе 12 часов, после того, как это семейство ушло с полянки, мы поехали домой. Друзья, ну все, закончилась у нас охота, получилась она по-гринписовски. Никого мы не стрельнули, но зато много видели. И лоси, коровы с телятами выходили, и свинья с поросятами к нам вышла, и еноты. Короче, весь животный мир Тверской области нас посетил. Медведя разве что не было, ну и не было целевого зверя, именно кабана, потому что, ну, конечно, сейчас можно поросят стрелять, но смысла мы особо в этом не видели. Интерес больше спортивный, ну и мясо, конечно, а с поросенка, ну, там мяса будет особо немного, поэтому зачем его добывать, пускай бегает, растет. Ну а через месяцок мы еще вернемся, посмотрим, что будет твориться на полях. Возможно, что придется с подхода брать. Это уже немножечко другая охота со своими нюансами. А так в целом получилось интересно понаблюдать за ними в теплик. Надеюсь, вам тоже понравилось. Ну и тем более, я думаю, больше никто не будет жаловаться на мои видео в данном случае, потому что мы никого не добыли, просто поснимали зверушек. Ну а мы поехали в Москву, погода испортилась, я вообще простыл за эти 2 дня, как-то немного подвел меня организм в этот раз, поэтому мы поехали. Все, друзья, все, кто посмотрели, всем спасибо и до встречи.